актуальным вопросом в этом месяце это был вопрос рассмотрения во втором чтении закона 8678 о проблемах жителей общежитий, потому что всем известно, что в 2012 году заканчивается мораторий на приватизацию жителями их комнат в общежитиях, заканчивался бы, и наша фракция активно принимала участие в том, чтобы были внесены изменения в закон этот, и мораторий был продлен до 2015 года, это первое, и во-вторых, облегчается процедура приватизации этих комнат. Для нашей области, для города Днепропетровска эта проблема очень актуальна, потому что в общежитиях живут более чем 100 тысяч человек. Общежитий, попадающих под этот закон, у нас более 130 в Днепропетровске. Я ежемесячно практически встречаюсь с жителями этих общежитий. Я в пятницу выступал с их проблемами с трибуны Верховной Рады Украины. И сегодня, благодаря принятию вот этого закона, облегчается процедура. Но с моей точки зрения, и мы будем делать все, чтобы закон этот выполнялся, и чтобы людей не отталкивали, не унижали, потому что, к сожалению, вот то, что мы наблюдаем в последние годы, это балансодержатели унижают людей, выставляют им изначально завышенные тарифы, потому что делают все для того, чтобы людей выжить из общежитий и вследствие этого забрать эти лакомую недвижимость и затем или снести ее там и построить что-то новое и так далее. Государство обязуется разработать программу, Минфин это будет делать с тем, чтобы за счет государственного бюджета и местных бюджета в доле 50 на 50 выкупать участников эти общежития. Это первое. Второе, если будет выяснено, что эти общежития включены в уставной фонд предприятий незаконно, то эти общежития государство будет иметь право в судебном порядке забирать у собственников и, соответственно, передавать их жителям этих общежитий. Поэтому мне хочется сказать, что мы держим этот вопрос на контроле. Нами уже сделаны очень многие шаги. Во-первых, люди ко мне обратились с такой проблемой, что даже не имели информации, у кого на балансе находятся эти общежития. Мы обратились в фонд госимущества и к мэру города Днепропетровска, и теперь мы знаем, на чьем балансе находятся эти общежития. Это первое. Второе, что мы сделали, это подготовили изменения ко второму чтению вот этого законопроекта о том, чтобы людям могли приватизировать свои комнаты. Ну и третье, что мы будем делать, это контролировать, чтобы средства, выделяемые на эту программу, это первое, и чтобы она выполнялась. И я думаю, что жители общежития, эти люди, которые живут в своих комнатушках, наконец-то почувствуют то, что у них появится возможность преодолеть вот этот бюрократический барьер. Потому что, к сожалению, на сегодняшний день право бесплатной приватизации комнат общежитий получило всего 4% в Днепропетровске у тех, кто в них живет. И в этой связи мне хотелось бы все-таки сказать, что, к сожалению, на этой теме сейчас начинают пиариться очень многие политические силы, в том числе и блок Юлии Тимошенко в городском совете Украина майбутнего. Но с моей точки зрения это цинизм в высшей степени, потому что каждый житель общежития знает, что такое коммунальное предприятие «Жилсервис-3», которое устанавливало непомерные тарифы и к которому имеют прямое отношение блок Юлии Тимошенко и деятели из этой политической силы. И поэтому, когда они сейчас начинают рассказывать о том, что у них появилась какая-то забота об этих людях, то, с моей точки зрения, это выглядит пиаром и цинизмом, потому что люди знают, сколько горя для жителей общежитий принес Жилсервис-3.